Вот, То, как я оцениваю ситуацию, вообще изначально, мне кажется, ну, правительство Украины сделало еще год назад большую стратегическую ошибку, когда мирное население вообще не было э, определено и рассмотрено как часть, важная часть составляющего конфликта. Потому что все э, решения, которые принимались вот, летом, осенью, первой, они в первую очередь были ориентированы на армию, на... Укрепление армии, военнослужащих, это понятно, это нужно было. А вот то, что казалось, помощи мирному населению, то к сожалению, первые шаги были начаты официально со стороны Кабинета министров, администрации президента Верховной Рады, только под очень сильным давлением международного сообщества, международных гуманитарных миссий, которые начали входить в Украину. Первые законодательные акты, законы, потому что то, с чем мы столкнулись, любая благотворительная помощь у нас налогооблагаемая. И помощь, которую мы должны оказывать миллионам перемещенных лиц, людям, которые остались так, мы за это должны платить на Технологии. Это то, что было первое. Это а? Нет, еще вопрос достаточно интересный. <свят> да, мы пролоббировали, был принят осенью закон о том, что помощь перемещенным лицам, так же как помощь военнослужащим, она освобождается от налогообложения, но закон был принят в октябре месяце. В январе месяце, через пять месяцев, фискальная служба наконец-то сделала инструкцию о том, на основании каких документов помощь. Вот действительно освобождается и уже можно спокойно ее оказывать не платя налоги но для военных для семей погибших для раненых но не перемещенным лицам а, и а три недели назад у нас произошел сюрприз новый, когда Министерство финансов э, через кадмин э, в течение там, нескольких суток привело новый закон о том, что теперь перемещенным лицам может оказывать помощь те благотворительные фонды и организации, которые попадают в специальный список, который формируется Кабинетом министров Украины. А вот это никто не знает. Как будет формироваться этот список, какие организации туда войдут, по каким критериям, на каких основаниях. Нічого нету. А у нас... людина, яка в, цю, в цей процес дуже включена. Що ви бачите, стоїть за цим? Бажання когось туди не допустити, попередити їй якусь співпрацю з окупованого території? Що за це може бути? Uh, ви знаєте? Ну на мій взгляд, ну чесно, це просто людська глупость. и непонимание понимание вообще ситуации того, что происходит, потому что ну, когда на днях э, министра финансов сказала, э, у меня из страны выходят э, инвесторы, и мне некогда заниматься благотворительностью, гуманитарной помощью, это говорит о том, что вот эта сфера, хотя на ней сегодня держится очень много процессов в Украине, она остается вне интересов, она является только ее используют для каких-то популистских решений, для каких-то пиара, а для того, чтобы делить, действительно разобраться в том, что там происходит, и наладить эту систему трудно. У нас а то, когда летом уже, год назад началось, в квитне, в апреле, значит, летом вошли первые международные гуманитарные миссии. Во всех вообще странах, если начинаются военные конфликты, и входят международные гуманитарные организации, в течение пяти дней правительство принимает решение, чтобы эти миссии могли оказывать, начинать помощь. Например, организация люди в беде они вошли в августе месяце первую помощь они смогли начать раздавать в конце октября месяца три месяца потребовалось для того чтобы начать оказывать поддержку. Причем нелегально, еще частично. И до сих пор, например, все наши международные организации, миссии, которые входят, они не имеют возможности получить юридический статус. А если они не могут получить юридический статус, они не могут официально открыть банковский счет, они не могут здесь в течение там, долгого периода, не могут работать их международные сотрудники, а только 90 дней на время визы, и они должны покинуть территорию Украины. И у них, ну, они встречаются Огромным количеством бюрократических процедур, и они все подтверждены, тоже должны платить налоги за то, что они оказывают помощь. Только в конце ноября к кабминам было дано специальное распоряжение Красному Кресту ООН, Всемирной организации здравоохранения о том, что они могут беспрепятственно ввозить гуманитарную помощь, минуя все остальные бюрократические процедуры. Это прошло сколько месяцев сначала то, и а остальные организации до сих пор должно проходить через там у нас там, через, через всю вот эту бюрократическую да. процедуру, то есть к сожалению мирное население, а то, что произошло с Холлом, там поставление СБУ принятая там месяц назад, когда сегодня запрещено возить в Донецк, Луганск, все те территории, которые оказались о том, адресную благотворительную помощь, ее нужно теперь украинским организациям, если раньше они, все волонтерские инициативы могли это делать, могли это делать, ну, спокойно, более-менее, то теперь они должны получать специальное разрешение оформлять на как гуманитарную помощь, что является достаточно тоже для украинских организации, ну, которые собирают помощь здесь, в Украине, и должны туда везти, тоже сложная процедура бюрократическая. То есть, к сожалению, ситуация такая, что эм, помогать. Сегодня не просто, а то, что вот мне последние истории начали рассказывать, пошли проверки, проверки фондов и людей, которые получают эту помощь. И вот у меня знакомый фонд, который в течение ноября декабря раздал в Киеве мамочкам, перемещенным из Донецкой, и Луганской областей, там более 300 наборов детских питания, памперс, одежда. Две недели назад пришла проверка служба занятости налоговая эм, и просьба показать списки тех мам, которым они оказывали эту помощь, потому что э, стал вопрос, чтобы этих мам, которые сегодня получают официальную государственную поддержку 800 гривен, да, э, лишить этой поддержки, раз они начали получать э, помощь у какого-то благотворительного фонда. И только благодаря тому, что в фонде сократилось полностью, там были все документы в порядке, были акты, где каждая мама написала «я получила» один памперс, одну там зубную пасту, один там килограмм крупы. Только на основании вот этого списка удалось ну, вот добиться, нет, чтобы этих мам, этих мам не и мам, чтобы их в этой же месячной ну, мизерной, но ну, для них сегодня помощи, потому что рабочих мест нету, людей огромное количество жить им негде, им нужно платить, и потому для них это жизненно важная помощь. А сегодня пошла стратегия, что если или или там семьи начинают получать какую-то дополнительную помощь от фондов, а фонды работают прозрачно, подотчетно, отчитываются в налоговую о том, что они оказывают эту помощь, то теперь у нас большой риск. Фонды уже начинают задумываться, не надо ли уходить, работать в черную, чтобы дать возможность помочь и как бы поддержать этих людей.